потому что любил. Задаю бомбы, но я не взлетел. Запрещенная в Российской Федерации организация. Примером с огромным хером у меня проблема ламбо или ферра. Примером с огромным хером у меня проблема ламбо или ферра. У меня насущный вопрос: выбрать себе Rolls-Royce или Royce-Rolls? Это Big Boys, playing big toys. Тимати в клубе, знай, кто я такой. Ай, проснись, 20-й год на дворе. Окей, Big Boys play with big toys. Я легендарен как Pink Floyd. Я на Феррари как Big Boss. Цепь на мне как твой дом. Слышь, мне похуй там как ты. Разорвал контракты. Тимати стал делать лучше. Что? Когда ушел из Black Star'а. Примером с огромным хером у меня проблема ламбо или ферра. Примером с огромным хером у меня проблема ламбо или ферра.